пассажиры, добро пожаловать в Иркутск. Для вашей безопасности просим вас оставаться на своих местах до полной остановки самолета и нашего превышения к выходу. Температура воздуха 16 градусов, местное время 6 часов 30 минут. Просим вас не включать мобильные телефоны и не пользоваться другими видами электронной техники для выхода из самолета. Ladies and gentlemen, welcome to Irkutsk. For safety and distance to remain seated and use the plane comes from this stop. You will be invited to leave the cabin. The temperature at the airport is 60 degrees centigrade. Please do not switch your mobile phones and do not allow taps to electronic equipment until you leave the airplane. Мы благодарим вас за предоставление компании «Уральские авиалинии» и будем рады новой встрече с вами. Будьте осторожны и внимательны при выходе из самолета на трап. Благодарю за внимание, до свидания. Thank you for flying with your airlines and to be with me again. Please be careful while leaving the aircraft and passenger stairs. Thank you, goodbye. Пассажиры, наш самолет находится в движении. Находиться в проходе самолета небезопасно для вас и окружающих вас пассажиров, поэтому прошу всех занять свои места. Благодарю за внимание.
Пассажиры, наш самолет находится в движении. Просьба всех занять свои места. Еще раз повторяю, просьба всех занять свои места. Старшего проводника